Почему снег скрипит под ногами только в сильный мороз? Это явление кажется таким привычным, но мало кто знает его истинную причину. Дело в том, что снежинки — это не просто замерзшая вода, а сложные кристаллические структуры с множеством граней и ребер. При температуре около 0 градусов снег мягкий и податливый под давлением ноги, кристаллы просто деформируются и слипаются друг с другом, образуя плотный слой. Этот процесс происходит почти бесшумно. Но когда температура опускается ниже минус 10-15 градусов, все меняется. Лед становится настолько твердым и хрупким, что кристаллы снежинок уже не могут пластично деформироваться. Вместо этого они начинают ломаться, как тысячи микроскопических стеклянных пластинок. Каждый излом создает крошечный щелчок, а когда таких изломов происходят миллионы одновременно, мы слышим тот самый характерный скрип. Интересно, что частота этого звука зависит от температуры. Чем холоднее, тем выше и резче скрип. Опытные жители Севера могут даже примерно определить температуру воздуха по тональности снежного скрипа. А эскимосы различают более 50 видов снега, и у каждого свой особенный звук при ходьбе. Так что в следующий раз, когда услышите скрип снега под ногами, знайте, это звучит целый оркестр разрушающихся ледяных кристаллов, и каждый мороз играет свою уникальную мелодию.